Как сохранить украинский язык в Приднестровье? Зачем нужны инновации в языкознании? Об этом сегодня шла речь на конференции в столичном украинском доме. Встречу приднестровских преподавателей и ученых-лингвистов из Украины приурочили к Международному дню родного языка. Может э, читать, может писать любым языком, но думать и... Э он слушает язык своей матери. Поэтому празднование Международного дня языка не имеет значения русского, украинского, молдавского, французского. Помогает человеку ассоциировать себя со своей родиной, со своими земляками. На конференции отметили, сегодня основой сохранения и развития родного языка становятся учебные программы, а также языковая политика самого государства. Надо э, стремиться к тому, чтобы не искоренялись местные какие-то особенности, потому что сам способ жизни здесь он с языком всегда очень тесно связан. С другой стороны, единение, допустим, всех же украинцев происходит тоже одна из центральных, так скажем, общностей. То, что людей объединяет, это язык. В том числе литературный язык здесь. Люди, владеющие им, хорошо усвоившие, они его не теряют. Приднестровские и украинские вузы уже несколько лет тесно взаимодействуют друг с другом. ПГУ недавно заключил договор о сотрудничестве с Национальной академией наук Украины. В планах проведения курсов повышения квалификации для приднестровских преподавателей, чтобы в республике учебных заведений с преподаванием всех предметов на украинском языке стало больше.